Здравствуйте, мои дорогие, любимые! С вами снова канал Life, и меня зовут Карина. Я таролог и практик. Сегодня мы с вами гадаем на любовную тему. Причем тут поезда? Это тема «Любовь на расстоянии». И, естественно, мы будем смотреть, а есть ли перспективы таких отношений? Как человек к вам относится? Любит он вас, не любит? А будет ли встреча между вами? Что этот человек думает о вас? Вот такие вот всякие вопросы мы будем рассматривать. Гадать я буду на 3 замечательных колодах. Первая колода — это у нас наш лунолапин, да, лунный кролик. Таро лунного кролика. Вторая колода — это оракул лес любви. И третья, вы еще такую колоду у меня не видели, это розовый лотос. Мы с вами будем совмещать 2 слога, и я вам раскрою любовное предсказание по вашим отношениям с загадным человеком, с которым у вас любовь на расстоянии. Напоминаю, что также вы можете смотреть топовые видео на моем канале Life, а также на канале Школа Таро Альвиен и замечательное видео с ритуалами на канале Гадания, заговоры, ритуалы Карина. Видео всегда актуально в момент вашего просмотра. Помните об этом. И пока я выкладываю карты, я вас также приглашаю на индивидуальные расклады. И напоминаю, что вы можете обращаться по контактным данным, которые есть в закрепленном комментарии в описании к видео. Давайте посмотрим наше обозначение в этот раз. Первое обозначение — это летучая мышь. Второе обозначение — это лама. Третье обозначение — месяц. И четвертое — птичка в клетке. Первая, вторая, третья, четвертая. Те, кто еще не выбрал, ставьте на паузу, выбирайте, а потом переходите на свой тайм-код. А мы отодвигаем наши последние 3 позиции и начинаем с самой-самой первой. Любовь на расстоянии человека вы должны загадать, с которым у вас любовь на расстоянии. И первая карта — это что человек к вам чувствует на сегодняшний день. Итак, наша летучая мышь. Давайте смотреть. Человек испытывает чувства крепкие. Король пентаклей. Сразу говорю, по этой карте уверен человек, что у вас могут быть брачные отношения. Неважно, мужчину вы загадали, женщину вы загадали. Человек как будто бы понял, что остепенился, нашел в вашем лице кого-то, с кем можно строить отношения серьезные, брак на будущее, да? Но только если вы не загадали человека, который уже состоит в каком бы то ни было браке. Вот если все-таки вы завязали отношения на расстоянии с человеком женатым или замужней дамой, человек крепко сидит, конечно, в этом браке, очень трудно его оттуда как-то достать, да. Если же это одинокий человек, точно известно по этой карте, что чувства крепкие, человек вас любит и мечтает о том, чтобы узаконить в будущем ваши отношения. Так, давайте посмотрим, что этот человек думает на сегодняшний день о ваших отношениях и о вас. 9 мечей. Этот человек страдает. То есть, несмотря на то, что человек любит, несмотря на то, что смотрит на вас серьезно, и более того, испытывает именно крепкие чувства, даже если вы загадали человека женатого или замужнюю даму, да, все равно чувства крепкие, хоть человек и не может, допустим, выйти из брачных отношений, но этот человек страдает по вам, испытывает чувство вины, раскаяния, переживания. Он очень трудно переживает тот момент, что, возможно, вы по каким-то причинам не можете очень быстро встретиться. Для человека это тяжелая какая-то ситуация. Также по 9 мечей у человека, в принципе, могут быть жизненные проблемы на сегодняшний день. И этот человек может находиться в состоянии прям-таки депрессии. То есть вам это нужно учитывать, что у человека очень сниженное энергосостояние, энергопотенциал сниженный, и ему плохо, вот прям на душе плохо. Королева пентаклей показывает, что от вас, видите, король и королева, да, но между ними 9 мечей. От вас зависит многое. То есть, по сути, здесь могла бы получиться крепкая пара, хорошая семья, замечательные отношения. Но только если вы их не испортите до встречи.
По сути, можно не испортить, можно сохранить, если вы больше будете этому человеку доверять, больше как-то будете стараться, выходить на доверительные отношения, на хорошие отношения с ним и на то, чтобы больше высказывать друг другу то, что на душе, да. Давайте посмотрим перспективу вашей встречи. В загаданный срок, меньше 2 недель, только не загадывайте. Встретитесь ли вы? Рыцарь жезлов говорит о дороге, о том, что можете поехать, встретиться, либо вы поедете, либо человек к вам приедет. Часто карта показывает мужчину, который в дороге. Вот, допустим, если вы мужчина, то вы поедете. Если вы женщина, к вам мужчина может приехать. Или как-то устроить момент вашей встречи. То есть, да, здесь в загаданный срок встреча, в принципе, возможна. Не стоит этому человеку так сильно переживать, накручивать ситуацию, потому что здесь реально встреча, и все могло бы организоваться довольно хорошо. После встречи смогут ли завязаться серьезные отношения? Паж Пентаклей. Да, карта многообещающая. Она говорит о том, что вы с человеком могли бы создать крепкие отношения после того, как вы встретитесь. То есть, да, действительно, вам надо встретиться, обсудить многое, поговорить, получить впечатление друг от друга, как-то побыть рядом, да, больше общаться лично. И, соответственно, да, есть перспектива здесь. Именно встречи и потом от завязывания отношений. Конечно, многое зависит от вас, а не от карт. Но карты говорят, что вы могли бы быть в этих отношениях по-настоящему. То есть многие отношения на расстоянии, сами знаете, бывают не очень счастливые. Но здесь есть реальная перспектива. Давайте посмотрим карму этих отношений по оракулу Лес любви. Лень. Вот смотрите, если эти отношения не будут поддерживаться действиями, человек, допустим, спасует перед вами, да, не будет он развивать отношения, не будете вы стремиться к развитию, к встрече, да, то эти отношения могут сойти на нет. Поэтому карма этих отношений расшевелить вас и этого человека, чтобы каждый из вас мог бороться в этой жизни за свою любовь и совершать активные действия в сторону своей любви, хороших отношений. И если эта любовь простимулирует вас к тому, чтобы отношения все-таки вами развивались, и вы могли бы каким-то образом каждый действовать или стимулировать друг друга к действию, естественно, это сразу же приведет к завязыванию этих отношений в плане именно встречи личной и вот всей серьезности ситуации. Давайте возьмем наш розовый лотос и достанем 2 карты, которые будут 2 слога, они будут складываться в слово, да, двусложное слово, которое и мы расшифруем с вами, я вам расшифрую и скажу любовное предсказание по поводу этих отношений или любовный совет. Первый слог Тхи и второй слог у нас Ца. Эти 2 слога вместе означают, что, по сути, судьба благосклонна к этим отношениям. Но не стоит быть горделивым человеком, не нужно к человеку, которого вы здесь загадали, проявлять излишнюю гордыню. И провоцировать его на то, чтобы он проявлял гордыню по отношению к вам. В этом самая большая проблема. Поэтому вперед и только вперед. Здесь зависит многое от вас обоих. Старайтесь ради этих отношений, и все получится. Вот такая первая позиция. А мы перейдем с вами к позиции номер 2. Наша лама. Причем тут поезда? Посмотрим ваши отношения на расстоянии. И первая карта. Что чувствует к вам на данный момент человек, которого вы загадали? Карта смерть. Нехорошая карта для чувств. Карта показывает, что человек считает отношения оборвались или оборвутся в скором времени. И также просто требует перерождения и трансформации. То есть здесь есть явно проблема со стороны этого человека. Он переживает невероятный кризис. Может быть, вы поставили человеку условия, мол, да или нет. Например, встретимся в ближайшую неделю, значит, продолжу отношения. Нет, так нет. Или веди себя определенным образом. Или разведись ради меня, да? Что угодно. Какое-то условие поставлено, что ради ваших отношений человеку нужно с чем-то покончить.
что-то оставить позади, а он не может, испытывать кризис, ему страшно расставаться с чем-то, с кем-то, рисковать. Поэтому он может быть готов рискнуть вашими отношениями. Поэтому давайте здесь расшифровывать. К чему смерть в его чувствах точно относится? В карте мир. Человек как будто подводит итоги, да, что можно подвести черту, мол, под этими отношениями. К чему точно не относится? К императрице. Возможно, около человека есть какая-то женщина, особенно если вы мужчину загадали, с которой он не может покончить, расстаться, и из-за этого он готов подвести черту под вашими отношениями. Вы об этом можете пока не знать, к сожалению. Что думает человек о ваших отношениях? Король кубков, что он испытывает к вам невероятные чувства, и что, возможно, у него есть соперник. Если вы здесь загадали женщину, она может никак не расстаться со своей матерью, а вас считает любимым мужчиной. Если вы загадали здесь мужчину, он считает, вдруг у вас есть другой мужчина, но то, что и он вас любит, и испытывает кризис-то почему? Потому что ему сложно с вами расстаться, но он не может и расстаться с какой-то женщиной. Это может быть как его мать, так и там жена, да, бывшая жена, дочь или еще кто-то. И получается так, что вот эта любовь на расстоянии для человека, очень кризисная, ему сложно, ему тяжело очень сильно. Давайте посмотрим, вот по сути, будет ли встреча в загаданный срок. Меньше 2 недель вы не загадываете. Тройка кубков. Здесь возможно все-таки встреча. Еще одну карту хочу. Император. Встреча по инициативе мужчины. Если вы мужчина, по вашей инициативе. Если гадаете на мужчину, все-таки он может проявить инициативу к тому, чтобы встретиться с вами. Несмотря на то, что он готов, возможно, и подвести черту под вашими отношениями, но при этом, даже несмотря на то, что есть у него там женщина, мать или еще кто-то, он очень хочет с вами встретиться. И вам нужно это все-таки учитывать, что человек считает, что у него есть к вам чувства, и несмотря на то, что он, может быть, и готов расстаться, но ему бы хотелось увидеться. Для него это важно. Вот после того, как вы встретитесь, можете ли вы быть вместе, будете ли вы вместе, по-серьезному. 8 пентаклей. Будете работать над отношениями. Человек не захочет вас отпустить, но вам для этого нужна личная встреча. Просто так вот с ровного места, если вы просто останетесь на расстоянии, ничего не будет. Вам нужно встретиться. Вам вот прям старайтесь сделать все для этой встречи. Вы, даже если никогда не виделись, понравитесь друг другу совершенно точно. Помните об этом, что у вас возможны хорошие, продуктивные, серьезные, вплоть до брака отношения. Но сначала вы должны организовать встречу. А человек хоть и хочет встретиться, но при этом испытывает серьезные проблемы. И сейчас он буквально решает, да? Решает, а остаться или не остаться с вами. Вот в чем вопрос. Давайте посмотрим карму этих отношений на оракуле Лес любви. Благодарность. Карма хорошая у отношений. Здесь могут быть хорошие, продуктивные отношения. Если вы будете испытывать особенно чувство благодарности за все, что происходит, плохое, хорошее, неважно. Важно, чтобы вы поняли, не просто так эти отношения вошли в вашу жизнь. Не просто так вы столкнулись с этим человеком, и вам нужно за каждый миг благодарить, быть благодарным человеком, понимаете? Ведь благодарность – это самое важное. Мы должны благодарить Вселенную, Бога за каждый миг нашей жизни. И также людей, которые приходят в нашу жизнь, даже если они находятся на расстоянии. Вообще карта говорит о мудрости, о том, что эти отношения в каждом из вас воспитывают мудрость. О том, что если вы будете благодарить Вселенную и воздерживаться от необдуманных поступков, эти отношения благословлены высшими силами, несмотря ни на что. Так, смотрим наши карты «Розовый лотос». Складываем слог из 2 слогов, вернее, слово из 2 слогов, и я вам расскажу о нем значение, да, какое у него значение у этого слова, которое определит предсказание по вашим
с человеком отношения. Посмотрите, у вас получился ахна. Ахна. И это слово как раз-таки говорит о том, что вам нужно своими руками строить эти отношения. Не ждать чего-то от человека, не ждать чего-то от судьбы, а именно вот брать и строить. Вот как будто это башенка. Вот не зря 8 пентаклей выпала. Стройте эти отношения, это важно. Между прочим, то, что мы строим в нашей жизни и вкладываем туда энергию, оно будет всегда все равно приумножаться, цвести, расти. Если вы уделяете внимание цветку в горшке, он процветает, да? Если вы там читаете, как ухаживать за ним, какую подкормку, когда поливать. Если так, от балды, он завянет через 2 недели уже, потому что неправильно полили, ничем подкормили, и все, они обычно нежные. Вот тут то же самое. Представьте, что ваша любовь – это цветок в горшке. Будете уделять правильно внимание этому цветку, и любовь ваша будет цвести. Ну, вот такая у нас вторая позиция. Про любовь на расстоянии, да? Позиция номер 3. Наш месяц. Причем тут поезда в любви на расстоянии? Да, они основную функцию играют, а также самолеты. Итак, любовь на расстоянии. Смотрим ваши отношения. И первая карта. Что человек чувствует к вам на сегодняшний день? 7 мечей. Этот человек в чем-то вас обманывает. Он является вруном. И на сегодняшний день либо обманывает, либо скрывает какую-то информацию от вас, не хотел бы, чтобы вы чего-то о нем узнали, возможно, нелицеприятное, скрывает от вас истинную правду. Этот человек общается не искренне с вами на расстоянии, ему приходится что-то скрывать, скорее всего. Давайте посмотрим, а что же он скрывает? Почему он такой неискренний? Почему в его чувствах есть фальшь и ложь? 4 кубков. Этот человек не имеет тех качеств характера и внешности, о которых заявляет в социальных сетях. И даже если вы видите в камеру то, как он выглядит, и вам нравится, но это не так. То есть этот человек на самом деле другой. Вот в корне другой, чем он о себе дал представление. И это плохо, потому что этот человек наврал. По 4 кубков социально неадаптированный человек, которого не замечают другие люди, он не замечает в жизни своих возможностей, он не богат, он не процветает, возможно, у него нет даже работы, или у него есть работа, но не та, о которой он заявляет, не тот доход, уровень дохода, о котором он заявляет. То есть здесь есть обман в плане его самореализации и укрепления в жизни. Человек что-то о себе не договорил. Или, вот знаете, есть, допустим, женщины, которые скотчем себе щеки на затылок прицепляют и делают красивое фото в Инстаграм. Вот вы загадали какого-то такого человека, который, ну не знаю, как-то приукрасил себя там, да? Или фотки там не те поставил, или даже, я говорю, если вы в видео общаетесь, он мог там приукрасить себя в этом видео. Каким-то образом сделать так, чтобы он выглядел довольно презентабельно. Это все ложь. Вот совсем не то представление. Не о том человеке как бы идет речь, которого вы имеете в виду. Если даже вы встречались, что-то он не договаривает и врет о себе. Что он думает сейчас про эти отношения? 9 жезлов. Что он ни за что не подпустит вас нарушить его границы. Личные границы. Этот человек окопался, старается стоять на своем, чтобы вы вот определенную черту перейти не могли. Может общаться, потом не общаться, или допускать только определенный вид общения. Выдавать ровно столько информации, сколько он считает, вы можете получить, и никак иначе. Этот человек внутренне закрытый, и не хочет выдавать информацию о себе, та, которая действительно нужна вам на сегодняшний день. Состоится ли между вами встреча в загаданный срок? Срок меньше 2 недель не загадывайте. Королева жезлов. Еще хочу карту. Правосудие. Туз пентаклей. Здесь встреча может состояться только по инициативе женщины, причем женщина даже материальные расходы возьмет на себя. Если так, в загаданный срок реально встреча, ну и как она пройдет?
замечательно, как бы люди сделают такой вид, что все гармонично, приятно, что у них там романтика, что они друг другу понравились. Вот. Действительно ли вы друг другу понравитесь? Двойка пентаклей. Да, будет момент легкости и заигрывания друг с другом. Возможны ли после этой встречи отношения? Звезда. Продолжатся отношения на расстоянии. Будет все очень медленно развиваться. И придется приручать партнера для того, чтобы отношения действительно завязались. То есть нужно будет время для завязывания этих отношений. Вам придется тянуть партнера или партнершу, вот буквально там, не знаю, за волосы, для того, чтобы отношения перешли из отношений на расстоянии, даже после встречи, в отношения личные. Придется полностью проявлять инициативу, даже если вы женщина. Что скажет оракул Лес Любви о карме этих отношений? Давайте посмотрим. Месть. Хорошая какая карта. Укрепление. Здесь есть человек в этих отношениях, еще один, кто, если вы завяжете отношения с загадным человеком, будет этому человеку мстить, очень сильно мстить, гадко, подло. И вам придется пройти это испытание, перебороть вашу соперницу или соперника, чтобы у вас укрепились чувства и чтобы вы могли завязать отношения. Человек, скорее всего, нечестен. Может быть, даже не из-за того, что он не то из себя представляет, что заявил, а еще из-за того, что есть человек, который в нем заинтересован, но очень злой человек, кто задолбал этого человека вот, своим вниманием. Но и деться он никуда не может по каким-то причинам. Так, ну давайте посмотрим наш розовый лотос. Какие два слога будут складываться в слово вашей судьбы, отношений, да? Так. У нас получилось слово «па-ах». Оно означает, что умение отстаивать свои интересы поможет выбраться у вас из затруднительной ситуации этих отношений. Но только если вы будете настаивать. Вот еще раз карты сказали. Хотите этих отношений? Настаивайте. Не хотите? Ну тогда сдавайтесь, не ваши эти отношения и все. Ну такая у нас третья позиция. А мы перейдем к четвертой. Итак. Отношения на расстоянии. Причем тут поезда? Давайте посмотрим, наша птичка в клетке. Что чувствует к вам сегодня этот человек? Маг. Ну, во-первых, маги — это некоторые манипуляторы. Вам нужно понять, да, человек испытывает сексуальный интерес, страсть, он заинтересован в вас по-настоящему. Но при этом он может манипулировать вами. Он эгоистичный человек, довольно харизматичный, интересный, но эгоистичный. Поэтому человек флиртун такой, да, игрун. И с таким человеком не так-то просто быстро построить отношения, потому что играет он по-крупному. Он может очень сильно и зачесывать, да, языком своим, и делать очень презентабельный вид, манипулировать чувствами, вызывая различные эмоции. Что он думает? Давайте-ка посмотрим. Четверка мечей. Что между вами возможен обрыв, или он резко может вообще там вас заблокировать, молчать. Молчать ради манипуляции, блокировать ради манипуляции, чтобы вы только делали так, как он хочет. Это коварный маг, честно вам скажу. Давайте посмотрим, а могли бы вы встретиться в загаданный срок? Будет ли встреча? Загадывайте срок не меньше 2 недель. Пятерка жезлов. Нет, пока встречи не будет между вами. Это нереально. Этот человек не может с вами встретиться пока. Более того, он отрицает встречу по каким-то причинам. По каким? Давайте-ка посмотрим. Вы поссорились или что? Паш мечей. Этот человек вам совершенно не доверяет. Он испытывает к вам подозрительность. И более того, не доверяет он вообще в жизни никому. Ревность, подозрительность. Он может подслеживать за вами. Неужели вы загадали человека, который помалкивает сейчас? Если вы общаетесь, этот человек о чем-то молчит и хочет вообще с вами связь оборвать. Будет ли встреча когда-либо между вами?
рыцарь мечей. Это может быть неожиданная встреча, как резкий поворот событий. Но очень обидно. Будет все очень обидно. Как бы неожиданно, но с какой-то обидой пройдет это все. Или вы друг другу не понравитесь, или человек поведет себя погано на этой встрече. Хотя неожиданно ее организует, допустим. А давайте-ка посмотрим после встречи, даже если она будет обидной. Могут ли у вас завязаться серьезные отношения с таким человеком? Нет. Двойка мечей. Король мечей. Это человек злой, коварный. И у него есть, скорее всего, семья другая. Вы мужчину загадали, да? И этот человек, он, скорее всего, женат, но скрывает это. С вами он флиртует и манипулирует. И очень хочет оборвать, скорее всего, отношения. Навстречу не согласиться. Вообще много будет с вами ругаться. В итоге неожиданно когда-то вы встретитесь, но это вас очень разочарует. И исключена та возможность, что после встречи вы завяжете отношения. К сожалению, 4-я позиция не очень счастливая в этом гадании. Здесь нет перспективы создать эти отношения. И нет ее. Давайте сейчас посмотрим карму этих отношений на оракуле Лес любви. Судьбу. Забота. Свобода. Сила. Здесь, чтобы этого человека заполучить, так скажем, если вы его прям очень любите и хотите с ним быть, нужно проявить к нему заботу, дать ему полную свободу в его выборе, а потом только приручить. Мол, свободный лев придет к тебе как хозяйке, да, и будет рядом лежать, но если ты попытаешься его заарканить, лев очень сильно взбрыкается и будет рычать и кусаться. Не так-то просто взять и приручить льва. Давайте посмотрим все-таки розовый лотос, что скажет, предсказание по поводу ваших отношений. Мы сейчас 2 слога сложим в слово. Тхи-ца. Тхи-ца. И по сути это слово означает, что судьба благосклонна к этим отношениям. Но главное, чтобы не было в них гордыни, особенно с вашей стороны. Если начнется гордыня, человек отреагирует очень бурно на эту гордыню, своей гордыней. Вот и вы зацепитесь, и ничего не получится, общаться не будете. А если вы немножечко лояльнее, проявите заботу о человеке, тогда еще общение может продолжаться. Такая 4-я позиция. Всем спасибо за внимание. Жду, что вы продолжите смотреть мой канал Alive, а также канал Школа Таро Альвиен и канал Гадания, Заговоры, Ритуалы Карина. Всем пока и до новых встреч. Жду ваших комментариев и отзывов.